Здравия, мои дорогие зрители и читатели! Сегодня я прочитаю для вас стихотворение, написанное в 2018 году. Оно называется «Богиня природа». Посвящается мастеру Ольге Гоман. Исчезает богиня природа, оставляя как деток людей, зимней бабушке, матери рода, провожая на юг журавлей. Там, где люди испортили горы, воцарилась пустыня пустынь, где отравлены реки, озера, там не стало богов и богинь. А природа с весною вернется, все исправит, поймет и простит. Отдохнувшая птицей взметнется, оживляя измученный вид, восстановит леса, горы, реки, запах трав и полет легких птиц, потому что пребудут вовеки ее мир и любовь без границ. И вернутся в родные чертоги нимфы, эльфы и духи земли, принесут просветления боги, как рассветы в туманной дали. Благодарю вас за внимание к моему творчеству. Богиня природа.